Здравствуйте. В эфире программа «Территория гласности». Сегодня наша гостья Наталья Геворкян, обозреватель газеты «Ру». Добрый день. Ну, относительно плотно даже все-таки. Вы все-таки оптимист или пессимист в отношении итога? Финала. Финала имеется в виду? Я, наверное, не очень оптимист. Потому что у меня было такое ощущение, что в голове судьи Данилкина то ли что-то переключили, то ли что-то переключилось само. И просто вот все это последнее время, то, что я вижу, он, правда, повторяет за прокурорами. Поскольку я абсолютно убеждена в телефонном праве в этом процессе, то я думаю, что ему как-то там поставили на место голову и сказали: хватит уже этой демократии, давай начинай работать. Это мое ощущение, потому что иначе я не могу ничем ему объяснить. Вы знаете, что меня, конечно, потрясло, Я вот когда отводили Лопашенко и Гуриева, и Делягина, когда представитель государства так малоприлично разговаривает с человеком, которого вызвали для того, чтобы получить квалифицированное мнение, это, конечно, потрясающе. И совсем не всегда судья подпрыгивал вместе там с оскорбляемыми, и совсем не всегда он останавливает прокуроров. Я решила, что, может, я сошла с ума и что-то не знаю. Поэтому я позвонила разным своим друзьям-экспертам, в том числе адвокатам крупным западным, сказала: а что, скажете, у вас в суде тоже вот так вот на компьютерах играют или там вот что-то пишут, и вообще как-то компьютеры так вот массово вместе с интернетом присутствуют? Компьютеры запрещены. А телефоны отбираются, никаких смс-ок, ничего подобного в западных судах, в процессах нету. А вот то, что делают прокуроры, они, безусловно, в нем живут. Там есть какое-то невидимое существо такое в этом компьютере, которое, и это очень видно по поведению Лахтина, во всяком случае, потому что он все время уперт в компьютер больше, чем все остальные. Ну, то есть вы полагаете, что он получает указания? Я абсолютно уверена в том, что он получает указания, потому что вот та ситуация, когда допрашивались иностранные эксперты, и был переводчик, и Лахтин вел себя, как человек, который только что покинул дом для душевнобольных. Да? Вот это было, безусловно, неадекватное, ненормальное поведение. И мне было совершенно понятно, что там, в компьютере, еще не приняли какого-то решения, и он ждет, когда его примут. И он просто валял дурака. Вы живете в Париже? Поживаю я. Насколько я знаю. Да. Довольно часто там бываете. Вот скажите, возможен ли подобный процесс там? Знаете, невозможен подобный процесс там. И почему? Так проходить процесс не может на Западе, прежде всего потому, что существует пресса, существует общественное мнение, существует контроль за тем, что происходит в зале суда. В своей статье недавней «Искривленная реальность», Наташа, вы пишете, задаетесь вопросом, почему созданная чиновниками и властью для себя вот такая реальность стала нашей неизбежностью. Говоря о коррупции, о огромных бонусах, фактически. Вот как вы полагаете, действительно, почему? Как бы вы могли ответить на этот вопрос? Вот просто. Просто. Потому что мы разрешили. Но все-таки после чего это случилось? Произошло тогда, когда... Это произошло, на мой взгляд, тогда, когда Путин почувствовал себя сильным. Путин почувствовал себя сильным тогда, когда он построил прессу и построил олигархов. Если журналисты, если бизнес, это такие отправные точки, даже и в изменениях, наверное, каких-то, то может ли что-то измениться и что должно повлиять в ближайшее время, чтобы что-то изменилось? Я тут тоже пессимист. Я не знаю. Вы знаете, в чем дело? Я просто не очень верю в то, что... Даже если завтра сверху объявят, что вот давайте мы теперь не то что Сколково сделаем отдельным таким государством в государстве, и вот там вот все поменяем, да. Даже если вот это вот создать искусственно и там сказать, что теперь вот все отлично, ребята, мы возвращаемся там к демократическим принципам, и мы живем вот ровно так, как вы все там все время требуете, вы знаете, что я не уверена, что это получится, потому что у меня ощущение, что эти 10 лет последних, они очень плохо прошлись по всем.
потому что люди перестали самостоятельно думать. Мне кажется, что эта власть должна уйти. Мне кажется, что эта власть должна уйти, и, видимо, нужна снова перестройка какая-то. Вопрос в том, где ее взять и кто ее будет делать. Я не знаю. Я хочу сказать прокурорам и судьям, чтобы они помнили, что их имена остаются в истории. Так как остаются имена судей и прокуроров по делам диссидентов, по делам писателей и поэтов. Эти имена никуда не исчезают. Да? Это время проходит, но эти ребята, их наказание моральное и вот человеческое в человеческой памяти обязательно будет. У меня было много интересных разговоров о Ходорковском. И с людьми, которые работают в «Газпроме», и с людьми, которые работают в ВПК, и с людьми, которые работают в конструкторских бюро, и с очень крупными менеджерами очень крупных российских компаний. И парадокс состоял в том, что все они отлично понимают, что происходит. И когда я некоторых спрашивала, ну хорошо, вы, ребят, понимаете все, а вот типа, они говорят, мы никогда не скажем. Мы до тех пор, пока вот это статус-кво в стране сохраняется, мы никогда не скажем. Так что вот эта вот невидимая нам прослойка людей, которые симпатизируют, понимают, безусловно, даже если не симпатизируют, но понимают, что происходит, она гораздо шире, чем нам кажется. Они не будут отражены ни в каких опросах. Все грустно. Да, это очень грустно. Это очень печально, потому что все это, конечно, ненормально. Тогда, поскольку... И я думаю, что, извините, Даша, я думаю, что я просто вижу, какое количество людей приезжает на Запад и там остается. И я вижу, какое количество людей вывозят семьи и вывозят жизнь отсюда. И собственные мозги, да. И я понимаю, как много из них понимают, что я должен жить так, чтобы в любой момент это свернуть и уехать. Или проложиться сюда, назначить кого-то заниматься бизнесом, а самому уехать. Многие, кто сюда приходил к нам в студию, сетовали на то, что действительно ситуация печальна, потому что президентом Медведев до сих пор не стал по ряду поступков. Угу. Его статус де-юре позволяет освободить Ходорковского и Лебедева независимо от кого-либо. Они считают, что это не так. Президент. Они на самом деле в итоге стал ли президентом Медведев полноценным или не стал. Но факт состоит в том, что его должность начнет играть против него в том случае, если до выборов 2012 года он так и останется человеком около должности, а не внутри должности. То есть он автоматически подставляется, потому что он принял должность и в нее не вошел. Как-то вы написали в своей статье, что вдвоем Путин и Медведев, они компостируют мозги большему количеству людей. Мне кажется, что прежде всего это рассчитано на установление каких-то отношений с западными союзниками, партнерами, бывшими там не партнерами и так далее. Просто улучшение отношений с Западом. Плюс, конечно, окучить какую-то часть в этой несогласной аудитории внутри страны, потому что она есть, а она не уменьшается. Судя по Триумфальной площади, она растет. Она, наверное, естественным образом растет. Как растет, кстати, количество людей, которые считают, что появляется культ личности Путина. Это очень долго быть во власти опасно для людей, которые во власти. Здесь на территории гласности есть возможность сказать, что вы думаете. Поэтому скажите тем людям во власти или тем людям там, в обществе, в бизнесе, которым вы хотите, или персонально кому-то, то, что вы считаете важным. Ой, я всем скажу. Думайте головой. Все. Просто нужно думать головой все время. И ничего не принимать на веру, потому что я действительно считаю, что мы живем в искривленной реальности, и нами в этой реальности пользуются. Поэтому я предлагаю всем просто иметь собственное мнение и думать самому, и анализировать самому, и не верить никому, включая меня, просто самому думать. Вот. Это был личный рецепт Натальи Геворкян о том, как оставаться свободным в этой искривленной реальности. С вами была Дарья Пыльнова и Наталья Геворкян. Всего хорошего. До свидания.